О, все готово. Видно, что косточка отходит. Смотрите. Друзья мои, всем добрый день. Вы находитесь на канале «Жизнь в кайф». Находимся в моей лесной избушке. Сразу прошу прощения за посторонний шум, так как люди отдыхают, купаются и веселятся. Ну а мы сегодня с вами будем готовить вот такую ножку кабана. Мне зимой привезли небольшого кабанчика и оленя. Шулюм из оленя мы уже готовили. Ребра копченые у нас кабаньи были. И вот сегодня я хочу сделать такую вот замечательную небольшую ножку. Будем готовить на газовом гриле. Запечем будет очень вкусно, так как я уже делал баранью ногу так. И вот хочу сделать вот такого кабанчика. А первым делом нам нужно зачистить вот эту ножку от жил, от всяких пленок. И уже начнем мариновать. Мариновать я буду сегодня. Специи у меня здесь есть покупные. Вы можете замариновать мясо своими любимыми специями. Это соль, перец, для мяса что-то. И, соответственно, немножко соевого соуса. Мы сейчас добавим специи, соевый соус, размешаем и кашицей натрем. Ну а пока что давайте зачищать мясо. Все делается очень легко и просто. Просто берем и зачищаем жилы. Нужно взять ножик другой, так как этот ножик по мясу не особо работает. Во, совсем другое дело. Жирок убирать не будем, а вот именно пленки вот эти нужно убрать. Ну вот, в принципе, вот так вот зачистили, жирочек оставили. И нам теперь нужно просто сделать вот такие надсечки. Для чего это я делаю? А делаю это для того, чтобы мясо лучше промариновалось. Соль попадет в эти разрезы и промаринует мясо. Мясо убираем в сторонку. Давайте займемся специями. Вот специи. Я все смешал, крупной соли немножко добавил. И добавляем немножко соевого соуса, чтобы связать специи. Вот такая кашица, что получилась. Вот. Идеально получилось. Теперь пускай эти специи немножко постоят. И начнем смазывать наш кусок мяса. Ну а запекать мы будем в фольге. Вот так. Запекать мы будем в фольге и пергаментной бумаге. Вот так, 2 слоя. И вот так бумагу. Укладываем кусочек мяса и начинаем мариновать. Берем, одел перчатку и вот так натираем наш кусочек. Делаем так, чтобы в каждую прорезь попала соль. И у нас так быстрее просолится намного.
Так, немножко специй у меня осталось. Это пойдет сейчас в другое блюдо. Все. И теперь нам нужно просто завернуть ногу сначала в бумагу. Вот таким нехитрым способом. А теперь фольгу. И у нас получился вот такой вот конвертик. Поплотнее прижимаем. И вот такое произведение искусства отправляем в холодильник минимум на 4-5 часов. Это минимум. Лучше, конечно, на ночь, но мы готовим сегодня в лесу, поэтому 4 часа пускай маринуется. Буду каждый час переворачивать разными сторонами, потому что, возможно, сок будет стекать, чтобы просолился и промариновался более равномерно. Все, оставляем. Ну, прошло вот 4 часа. Ножка наша замариновалась. Уже вечер глубокий. Время 5, наверное, полпятого где-то. Даже больше 4 часов. А вот сам гриль газовый. Гриль я разжег. Поставил чугунную решетку, потому что мне вот эти прутики никогда не нравились. Вот именно вот на чугунной решеточке будет теплопроводность получше. И вот так вот просто укладываем. Закрываем крышку и будем готовить при, сейчас 150, было 180, при 180 в течение 2-3 часов. Периодически я буду переворачивать данную ногу, и тем самым она у нас запечется, а потом, когда будет готово, мы ее просто вскроем фольгу с бумагой и запечатаем. Вот смотрим, 180 градусов. Все, оставляем. Температура приблизительно 180 градусов. Прошел час. Я уже пару разочков перевернул. Вот так вот она надулась. Горячая. Возьмем бумажку. И вот так. Оба. Переворачиваем. Сейчас она в собственном соку варится. Вот, сок потек. Прорвал фольгу, к сожалению. Эх, ну ладно, ничего, закрываем. Пускай готовится еще час. Температура упала до 100 градусов. Ну вот и подошло время доставать нашу ножку, распечатывать. Сейчас ее распечатаем и немножко поджарим. Все, прошло 2 часа 12 минут. Посмотрим, что у нас из этого получилось. Я прям чувствую, что она там мягкая. Вот так вот. Достал телеган. Давайте поставим его на стол и будем уже разделывать на столе. Настал ответственный момент вскрытия фольги. О, все готово. Видно, что косточка отходит. Смотрите. Я даже боюсь трогать ее, так как все кости повылетают. Сока сколько. Давайте все. Укладываем на решетку на 2 минутки. Придаем корочку и начинаем дегустировать. Все, пускай поджаривается немного. Вот такое мяско получилось. Я уже разочек перевернул. Все,
нужно обязательно бежать дегустировать. Бежим дегустировать, друзья. Ну вот и прошло томительных несколько часов. 4 часа мариновалась, 2,5 часа готовилась, отдохнула 20 минут, чтобы я специально сделал, чтобы остыло. Ну и давайте приступать к дегустации. Зря что ли готовили. Вот такая ножка. Сейчас ломается. Вообще просто идеально. Наливаем домашний коньячок. 2,5 года выдержки в дубовой бочке. Это очень вкусняшка просто получается. Отломим батон. У нас есть лучок, огурчики зелененькие, с огорода домашние. Ну что, приступаем к дегустации. Вот так вот прям все отрывается мясо. Косточку отрежем. Сустав висит. Это просто бомбела. Сочнейшее. Все приготовлено. Вот так до я. Вот смотрите. Просто горячий еще. Ну ладно, пускай остывает. Друзья мои, спасибо большое за подписку. Очень приятно. Мы растем очень быстро. Здоровья вам, удачи и всего самого хорошего. Мирного неба над головой. А у нас такая вот хорошая погода. Приготовили покушать и дегустируем. О, хорошо. Обязательно лучка. Кстати, лук растет вон на грядке. Кто не знает. Мясо сочное. Приготовлено на 1000%. Сразу говорю, перчено хорошо, потому что я перца добавил. И в этих специях перец там присутствует. Но это не беда. Для дичи это подходит очень хорошо. Божьи коровки замучили. Такую ногу съешь один за раз. Все жилки даже размочились. Вообще. Бомбела. Да на природе. Завидую людям, которые живут в лесу, поймали дичь, застрелили, например, приготовили прям свежатину. Блин, вкусно. Реально вкусно. Блин, мухи эти. Давайте, еще мяско. Даже не сухое. Но я считаю, нужно повторить под такой ужин. Коньячок заходит очень хорошо. Вот мне вообще прям хочется вот от косточки именно. Во, нашел масолик. Давайте еще раз. Друзья, за вас, за подписку, за спецназ. Будем. Вот эти жилки размокли. Тает во рту.
У меня осталась еще вторая нога такая. Напишите, что с ней сделать. Коптить не хочу, сразу говорю. Коптить не буду. Может быть, что-то интересный рецепт есть у кого? Где-то на 2 килограмма. Плюс-минус. Но очень вкусно. И данный рецепт можно с любым куском мяса сделать. В духовке, либо на гриле. При 180, вот именно чтобы была пергаментная бумага и фольга. Не просто в фольге, как мы привыкли. Очень вкусно. Съели, боже, коровки. Мясо сочное, нежное. Никакой соус не нужен. Вот лук зеленый, огурец. И лаваш или батон мягкий. Ну и давайте чисто символически третий. За мирное небо над головой. Друзья, всем удачи. Быть добру. Ну а я буду продолжать дегустировать, потому что за кадром сидят люди, и у них слюни до пола. Тоже надо им чуть-чуть оставить. Все, друзья, всем удачи, всем пока.